Всем добрый день. Меня слышно, видно, да? Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня слышно, да? Да, слышно. Здравствуйте, да, все слышно, все видно. Да, сегодня начинаем, почти заключительный вебинар, да. Ага, у нас подача заявок на конкурс грантов «Голубы» продлится до 2 марта, до 23:30 минут. И сегодня, перед тем, как начать разговаривать про бюджет проекта, сегодня у нас в гостях ведущий специалист, эксперт отдела по делам некоммерческих организаций Управления Минюста России по Республике Саха-Якутия Лаптева Саина. Она расскажет про отчетность некоммерческих организаций как раз в Минюст. Пожалуйста, передаю слово. Здравствуйте, уважаемые представители некоммерческих организаций. Слышно, да, меня? Да, слышно. Ага. Сегодня я расскажу про отчетность некоммерческих организаций, способы, сроки подачи, да. Вот. Так, во-первых, хочу сказать, что некоммерческие организации имеют обязанность ежегодно сдавать отчет нам в управление до 15 апреля, да. Так, можно разделить некоммерческие организации на два вида. Это у нас общественные объединения, куда входят общественные организации, общественные движения, политические партии и также профессиональные союзы. И вторая группа – это иные некоммерческие организации, куда входят у нас автономные некоммерческие организации, фонды, учреждения, ассоциации, союзы, общины малочисленных народов и так далее. Так, первая группа у нас общественное объединение отчитывается нам по форме ОН 302. Ой, ОН 303. Так, это получается отчет, если организация получает иностранное финансирование, да, в том числе от российских юридических лиц, которые, в свою очередь, тоже получают иностранное финансирование и вот финансируют некоммерческую организацию. В этом случае они заполняют отчет, суммы поступлений, расходов тоже указывается. Если никаких поступлений от иностранных организаций не было, да, то нулевые отчеты все равно сдаются нам в управление. Так, про формы отчетов хочу сказать, что они утверждены у нас приказом Минюста Российской Федерации от 16 августа 2018 года, номер 170. Так, далее. И кроме того, общественные объединения сдают нам информацию о продолжении деятельности в свободной форме. Так, дальше. Вторая группа некоммерческих организаций у нас отчитывается в зависимости от поступлений и расходований, да, за год. Так, если поступления были у некоммерческой организации менее 3 миллионов, то сдают отчет по упрощенной форме. Это у нас будет заявление о соответствии некоммерческой организации пункту 3.1 статьи 32 Федерального закона номер 7. Так, а если поступление более 3 миллионов, да, тогда уже у нас есть утвержденные формы ОН 301 и ОН 302, где уже указывается сумма расходов по статьям, да, получается. Так, что еще можно сказать? У нас на сайте вообще размещены все формы отчетов актуальные,
Оттуда можно скачать. Так, кроме того, на сайте есть у нас методические рекомендации по заполнению, представлению в Министерстве юстиции форм отчетности о деятельности некоммерческих организаций. Можно ознакомиться там. Так, что еще? Так, в случае несдачи отчетности, да, у нас есть, мы имеем право привлечь организацию к административной ответственности по статье 19.7 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Так, если мы привлекаем должностное лицо организации, штраф там от 300 до 500 рублей, на юридических лиц от 3000 до 5000. Вот. И в случае непредставления ежегодной отчетности в течение 2 лет управление вправе ликвидировать некоммерческую организацию. Поэтому ежегодно некоммерческие организации должны нам сдавать отчет до 15 апреля. Так, а затем еще хочу отметить, что с 1 марта 2022 года вступают новые формы отчетности, утвержденные приказом Минюста России от 30 сентября 2021 года, номер 185. Уже новые формы будут, и в новых формах там у нас добавляются такие пункты, да. Так, если ранее, новая форма звучит так: отчет об объеме денежных средств и иного имущества, полученных общественным объединением от иностранных государств и государственных органов, международных и иностранных организаций, иностранных граждан, лиц без гражданства, либо полномоченных ими лиц, или от граждан Российской Федерации или Российской Федерации, получающих денежные средства или иное имущество от указанных источников, либо действующих в качестве посредников при получении таких денежных средств и или иного имущества, или от российских юридических лиц, вот новое у нас добавляется, бенефициарными владельцами которых в значении, определенным пунктом 8 статьи 6.1 Федерального закона о противодействии легализации, отмыванию доходов, полученных преступным путем, и финансированию терроризма, являются иностранные граждане или лица без гражданства. О целях расходования этих денежных средств и использования иного имущества, об их фактическом расходовании и использовании. Что такое бенефициарные владельцы, да, вообще? В соответствии с Федеральным законом о противодействии легализации, отмыванию доходов, да, под бенефициарным владельцем понимается физическое лицо, которое в конечном счете прямо или косвенно через третьих лиц владеет, имеет преобладающее участие более 25% в капитале юридическим лицом, либо имеет возможность контролировать его действия. Так. По остальным пунктам у нас также остаются, только вот добавляется формулировка, уже по-другому будет звучать. Вот. И что еще хочу отметить? Про способы подачи отчетности. Еще, пока мы, некоммерческие организации, отчитываться нам вот по формам, которые утверждены приказом Минюста от 2018 года, да? А уже с 1 марта, получается, 2022 года уже нужно будет отчитываться некоммерческим организациям по новым формам. Вот. На портале Минюста у нас, получается, размещены отчеты как бы в старой форме. Пока там еще не меняется, видимо, с 1 марта будет уже изменение. Мы такие отчеты принимаем. Так, и еще хочу сказать про способы подачи отчетности. Отчеты можно отправить Почтой России, да, в адрес управления, либо вот через портал Минюста электронно можно отчитаться. Там нужно пройти небольшую регистрацию, и после этого уже находите нужный вам отчет, и прямо там на портале заполняете эти формы и отправляете. Так, и также можно сдать лично, подойти к нам на Амосова, 18, либо там положить почтовый ящик. У нас есть на 1 этаже, и также есть на 4 этаже коробка для отчетов именно.
либо можно позвонить в домофон, чтобы вам выдали форму отчетов, и тогда уже заполните, мы лично вам ну, уже расписку дадим о получении отчетов. Так, кроме того, у некоммерческих организаций есть обязанность публиковать отчет о деятельности и использовании имущества. Вот. В случае, если организация сдает отчеты через портал Минюст электронно, то эта обязанность считается уже выполненной, исполненной. Так, ну, у меня, в принципе, все. Может, какие-то вопросы есть? Давайте. Ага, тогда... У меня вопрос. Ага, слушай. А вот вы говорите, отчет опубликовать где-то вот в средствах массовой информации, да? Это в смысле, это как? Это где опубликовать? Или я неправильно понял? Некоммерческие организации обязаны ежегодно публиковать отчет об использовании своего имущества. Это может быть в средствах массовой информации, да, и либо, например, в помещении организации есть стенды, на стендах можно публиковать свои отчеты. Также там в газетах можно, там в социальных сетях, это все будет считаться. Ну, в социальных сетях, к примеру, там у себя на сайте или в Инстаграме, да? Так? В Инстаграме тоже, да, считается. Инстаграм, ВКонтакте. Но это там, допустим, говорим, мы там, ну, сейчас какой, в 2021 году сделали то-то, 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 это же считается как отчет. Это так, о деятельности, да, это да. отчет о деятельности. Помимо этого есть отчет об использовании своего имущества. То есть вы указываете, вот какое имущество у вас есть, в том числе денежные средства, это все указывается в отчете. За этот Нет, год... пока такой деятельности не, ну, денежных, скажем, операций не Тогда было. так и пишите по нулям, не тогда было. у вас будет. Да, Угу. все верно. Все ясно, спасибо. Угу. Так, еще вопрос. Да, поступил вопрос в чат. Добрый Мгм. день, правильно я понимаю, что организации, зарегистрированные до 1 марта, могут сдать отчеты по старым формам, а если после 1 марта зарегистрированы, то по новым формам. 1 марта 2022, да, имеете в виду? Да, смотрите, если организация зарегистрирована уже с 1 марта 2022 года, да, она у нас отчитывается только в следующем году, то есть в 2023 году, за 2022. А те организации, которые зарегистрировались у нас до 1 марта 2022 года, отчитываются вот по старым формам пока. Только уже после вступления в силу этого приказа уже по новым формам отчитываются все организации. Угу. Еще есть вопросы? То есть если мы в этом году сдадим отчетность до 1 марта, да, получается, мы можем по старым формам отчитываться. Да, пока по старым отчитывайтесь, пока не вступила в законную силу. Угу. Также у нас есть благотворительные организации. Они нам сдают еще дополнительный отчет. Дополнительный отчет сдается у нас до 31 марта. Форму отчетов тоже можно у нас на сайте скачать. Получается, например, благотворительный фонд сдает нам 2 отчета. Отчет о благотворительной деятельности, который сдается до 31 марта, и отчет по форме, вот, в зависимости от поступлений, либо упрощенная форма, это будет заявление о соответствии федеральному закону номер 7, либо если более 3 миллионов, тогда уже форма ООН 301 и ООН 302. Такой вопрос, который прозвучал на прошлом вебинаре. Если организация создалась, зарегистрировалась в декабре 2022 года,
нужно ли ей сдавать в этом году за 22 год? Ну, скажем так, 2, там, 1 декабря, 3 декабря и так далее. Ну да, мы всем все равно говорим, чтобы лучше отчитались. Все равно нужно отчет сдавать. Понятно. А Мгм. если вообще перед Новым годом все равно должны сдавать? Ну, смотрите, допустим, мы приняли решение там 28 декабря, направили в налоговую службу. Налоговая внесла только в январе, да? Тогда она уже не будет отчитываться нам, если в январе внесли сведения в ЕГРЮ. Если в декабре, то да, лучше отчитаться. Если даже внесение в игру произошло 28 декабря, все равно отчитываются. Ну да, все равно лучше сдать отчет. Ну, любой Ага. отчет все равно будет. Хорошо, понятно. Спасибо. Мгм. Так, Так, еще есть вопрос? есть еще вопросы? Ага. Если нет вопросов, то, Саина, можете в чат отправить ВКонтакте, да? И вот почтовый ваш адрес, куда могут они направить отчеты, также адрес вашего офиса, кабинет и номер, по которому могут позвонить, обратиться. Благодарим за информацию. И тогда мы сейчас начнем говорить о бюджете проекта. Так. Всем видно, да, экран? Да. Меня зовут Григорьева Сардана Ивановна. Я эксперт-аналитик Единого ресурсного центра. И мы будем говорить сегодня про бюджет проекта, грантов главы, да, и также фонд президентских грантов и гранты главы по составлению в части бюджета. В принципе, тут больших различий нету. Прежде чем начать говорить про бюджет проекта, я хочу сказать, что до этого, да, нужно заполнить все разделы проекта, да, то, что у нас есть, например, вот из заявки до календарного плана. После уже составления календарного плана, окончательного его утверждения, да, так скажем, следует начинать уже делать бюджет проекта. И определение, да, бюджет проекта – это совокупная стоимость проекта, выраженная в денежном эквиваленте. Средства гранта, запрашиваемая сумма, да, то есть то, что вы запрашиваете у оператора, гранта-оператора, и также плюс софинансирование. В софинансирование включается собственный вклад организации, который будет использован при реализации проекта. И тут следует напомнить, что софинансирование бывает финансовое, да, вложение вашей организации и также нефинансовые вложения. На слайде представлены общие принципы составления бюджета проекта. Во-первых, это обоснованность планируемых расходов. Календарный план, тут написано бюджет. То есть то, что есть у вас в календарном плане, мероприятия у вас должны напрямую быть связаны с бюджетом проекта. Реалистичность, то есть рыночная цена и также детализация статьи расходов. Соотношение планируемых расходов на реализацию проекта и его ожидаемых результатов, адекватность, измеримость и достижимость таких результатов. Собственный вклад организации и дополнительные ресурсы, привлекаемые на реализацию проекта. На портале грантов главы есть методические рекомендации по подготовке бюджета проекта, приложение номер 2, да, к приказу.
от 26 января 2022 года. То есть это методические рекомендации, которые вышли в этом году. Следует его открыть и обязательно тоже посмотреть. И там прописаны, в методических рекомендациях прописаны расходы, да, которые запрещены осуществлять за счет средств гранта. И тут на слайде можете прочитать запрещенные расходы. Да. Стоит обратить внимание на то, что вот осуществление предпринимательской деятельности и оказание помощи коммерческим организациям, оказание финансовой и материальной помощи, а также платных услуг, предоставляемых гражданам или организациям, поддержка политических партий, проведение митингов, фундаментальные научные исследования. И обычно поступает очень много вопросов по расходы на приобретение недвижимого имущества, да, включая земельные участки. Вот это точно нельзя включать в бюджет проекта. Также капитальное строительство новых зданий, расходы на приобретение алкогольных напитков, табачной продукции, приобретение автотранспорта, за исключением специализированного автотранспорта. Тут тоже обычно поступают вопросы. И в следующем слайде я попытаюсь вам раскрыть, да, расходы на капитальное строительство. То есть капитальное строительство у нас это процесс возведения объектов, который включает фундаментные работы, монтаж опорной конструкции, ограждений и подвод коммуникаций. Ключевая характеристика капитального строительства – это проведение земляных работ по обустройству заглубленного фундамента, который связывает участок земли и капитальное строение, расположенное на нем. Здание и земля под ним становятся единым объектом собственности, поэтому продать дом без участка нельзя. Да? И в свою очередь капитальное строение – это готовое жилое или нежилое здание, сооружение, неотделимо связанное с участком, на котором оно расположено. Такое строение невозможно демонтировать и перенести на другой участок. То есть если вы запрашиваете на такое строение, которое можно переносить, да, то в принципе они могут пропустить, да, эксперты, и вообще. И для сравнения некапитальные сооружения можно разобрать, перевести, собрать на другом месте и использовать по назначению. Также к капитальному строительству относится реконструкция зданий, прокладка новых сетей, например, газа, водоснабжения. Про специальное транспортное средство. Ну, сюда включаются, например, автомобили, мотоциклы, автобусы оперативных служб полиции, например, да, автомобили скорой медицинской помощи, машины МЧС, пожарные автомобили и т.д. и т.п. То есть это транспортное средство, которое обозначение вот этого транспортного средства функции носит для выполнения специальных функций, да, для которых требуется специальное оборудование. И также оснащенные, например, это могут быть подъемниками, да, с рабочими платформами, то есть машины для перевозки, например, инвалидов, лежачих больных. Это тоже может включиться как специальный автотранспорт, да, специальное транспортное средство. То есть если это обычная вот эта, ну, машина, да, например, УАЗик, санитар, вот это, который как автобус, то он уже идет не как специализированный автотранспорт. Также в методических рекомендациях прописаны расходы, которые не рекомендуются. Регрантинг, за исключением грантового направления выявления и поддержка молодых талантов в области культуры и искусства, в том числе благотворительные пожертвования в денежной форме. Приобретение путевок, фундаментальные научные исследования, создание новых памятников, монументов, непредвиденные расходы, а также недетализированные прочие расходы. Издание рукописей при фактическом отсутствии иной деятельности по проекту. И на слайде представлены расходы, которые разрешаются, да, за счет средств гранта.
Это оплата труда, выплаты физлицам по договорам ГПХ, страховые взносы, можете включать командировочные расходы. Тут нужно обратить внимание на то, что командировочные расходы только на работников, которые по трудовым договорам. Туда могут включаться суточные, транспортные расходы, проживание, да, офисные расходы, приобретение, аренда спецоборудования, разработка и поддержка сайтов, оплата юридических информационных консультационных услуг, расходы на проведение мероприятий, издательские, полиграфические и сопутствующие расходы, а также прочие прямые расходы. Если рассматривать первую статью, да, по оплате труда штатных работников, пожалуйста, обратите внимание, что в комментарии, да, к расходу, статье расхода обязательно нужно прописывать максимально подробно, начиная от функционала работника, да, и стоит обратить внимание на то, как он, вот этот работник назван, да, в команде проекта и как он обозначается в бюджете проекта. То есть должно быть одинаково. Если там он руководитель проекта, тут входит как руководитель. Если у вас там прописан методист-тренер, то в статье расхода также методист-тренер. Если у вас есть психолог в команде, да, вы его прописываете как психолог. Расчет часов работы тоже желательно прописывать. Обоснование размера оплаты труда и количество софинансирования также. И обычно заявители не включают оплату труда, софинансирование, да, если даже они не просят, не запрашивают деньги на заработную плату, то сюда все равно нужно включать как софинансирование. Вы же как руководитель проекта, например, будете работать в рамках этого проекта и будете сколько-то часов в неделю, да, тратить на реализацию вот вашего проекта. Также сюда включаются суммы с учетом налога на доход физических лиц. То есть получается, если мы тут заложили 25 тысяч, да, с вычетом НДФЛ наш работник получит, например, на руки 21 750 рублей. Вот это тоже надо учитывать. В разделе страховые взносы. Тут получается лучше делить, например, да, страховые взносы выплаты штатным работникам и по договорам гражданско-правового характера. Потому что размер страховых взносов штатным работникам отличается от страховых взносов по договорам ГПХ. Фонд оплаты труда, да, получается, и вот договор ГПХ, если у вас организация не применяет пониженные тарифы, составляет 27,1%. По трудовым договорам это 32%. Если вы применяете пониженные тарифы, то это 20% на договора ГПХ, и на трудовые договора это 22%. И стоит обратить внимание, в случае, если привлекаемый по гражданско-правовому договору человек является самозанятым, да, предусматривать страховые взносы с выплат и НДФЛ ему не нужно, и о статусе самозанятого рекомендуется написать в комментарии. То есть если вы знаете, что заранее знаете, что этот человек будет у вас привлекаться по договору ГПХ как самозанятый, лучше его прописать. Следующая статья у нас идет, это офисные расходы. Сюда обязательно нужно включить банковские услуги. Да? Сюда могут включаться аренда помещений, оплата за коммунальные, эксплуатационные услуги, услуги за оплату интернет-трафика, например, да? Какие-то канцелярские могут расходы включаться, и так далее. И тут тоже обязательно нужно все прописывать. Если вы просите средства на
аренду помещения, да, стоит указать площадь помещений, адрес, где находится вот это помещение, или если у вас пока нету помещения, да, то какое помещение планируете арендовать, например, по площадям не менее там скольки-то квадратных метров, средняя стоимость, например, ежемесячная, или можете даже за квадратный метр, например, указать, сколько, и адрес, да. Также обязательно указывать, в рамках каких мероприятий вот это помещение у вас будет использоваться. Обычно пишут, например, вот на 12 месяцев аренда помещений, и в комментарии не прописано, в каких целях будет использоваться вот это помещение, да, стоит ли его там финансировать, например, все 12 месяцев, да, если тут ничего не прописано и непонятно, в каких целях вот это помещение используется. То есть в бюджете вы должны максимально описать, прописать, чтобы было понятно эксперту, да, проверяющему человеку, насколько обоснован ваш расход. Что касается командировочных расходов, как до этого говорила, получается, сюда включаются расходы командировочные только на штатных работников, да. И если у вас, например, штатных работников нету, все у вас по гражданско-правовым договорам, да, все работники, вся команда, например, то вы можете проезд, проживание включить там, где расходы на проведение мероприятий, да. Это как, ну, вариант. А сюда, получается, можете включить именно расходы, касающиеся сотрудников по трудовым договорам. И стоит обратить внимание на вот суточный, размер суточных, да, 700 рублей, это я максимальный, например, поставила. Если больше 700 рублей вы оплачиваете суточные работнику, там уже вы должны вычесть, ну, за вычетом НДФЛ, да. А 700 рублей – это сумма, в пределах которой НДФЛ можно не удерживать. Также стоит обратить внимание на то, что расстояние, да, например, куда командируете своего работника, маршрут, по которому у него планируется выезд. Если проживание, то там вот обязательно указывать, сколько дней за одну ночь, например, сколько оплачивают, ну и так далее. Приобретение, аренда спецоборудования, инвентаря и сопутствующие расходы. Здесь, получается, очень многие тоже включают, например, офисное оборудование, там компьютер, принтер, да. По идее, вот они не являются спецоборудованием. Спецоборудование также можете посмотреть, что относится к специальному оборудованию, да. И прежде чем запрашивать средства гранта на приобретение, нужно подумать, в рамках проекта, например, он будет использоваться там, например, 1-2 раза, стоит ли его приобретать, да. И тут, если хотите приобрести его, нужно очень хорошо также обосновать, да, что без этого оборудования, например, инвентаря, реализовать проект будет невозможно, да. А если, например, ну, 1-2 раза используете, лучше рассмотреть вопрос аренды вот этого оборудования. И если приобретаете, планируете приобрести, то обязательно везде тоже ссылки на любые приобретения, ссылки на товар, да, где планируете приобрести, или хотя бы, чтобы эксперт ну, мог оценить, увидеть среднюю стоимость, например, вот этого товара. Так, оплата юридических, информационных, консультационных услуг и иные аналогичные расходы. Сюда обычно, ну, включаются, например, те услуги, которые вы
ну, приобретаете, да, у, например, индивидуальных предпринимателей, каких-то других организаций, ООО, например, да, и не у физлица, а получается у иного юридического лица, да. Сюда можно включить бухгалтерские услуги, например, если у вас бухгалтер на аутсорсе, да. Разовые услуги экспертов можно также включить, если вы с ними работаете тоже как, ну, с организацией, а не с физлицом. Какие-то юридические, психологические услуги, но любые услуги, которые в рамках проекта вам нужны, можете включить в эту статью. И, ну, самая нам нужная статья, да, это расходы на проведение мероприятий. Сюда относятся все расходы в рамках проведения мероприятий. То есть, если, например, вы организуете какой-то там форум, например, да, там, где требуется аренда, например, конференц-зала, закупка бейджиков, блокнотов, расходные вот эти материалы, даже одноразовые стаканчики, бутилированная вода и так далее, вы включаете все это сюда. То есть открываете параллельно свой календарный план и смотрите, например, вот первое мероприятие, и прям расписываете, что для этого мероприятия нужно мне приобрести или вообще, чтобы реализовать вот это мероприятие, что мне нужно, да. Сидите, например, все расписываете, и потом уже думаете, вот это я смогу сама купить, например, да, сами приобрести, а вот это мне предоставляет, например, партнер, да, например, помещение, а вот это уже я буду запрашивать за счет средств гранта. Если вы, например, вот все свои мероприятия вот хорошо так распишите и потом уже будете вносить в бюджет проекта, то у вас никаких ну, проблем с этим не должно быть. Обычно вот тоже заявители в бюджет включают, например, только то, что хотят приобрести за счет средств гранта. Это неправильно, да. И в самом начале, на втором слайде, по-моему, определение, что такое бюджет проекта, туда входит и запрашиваемая сумма, и сумма софинансирования. То есть не только то, что вы запрашиваете, сюда должны включать в бюджет проекта, да, а то, что запрашиваемый, и плюс еще ваш собственный вклад. Если вашего собственного вклада нету, да, ноль, даже не финансовых каких-то ваших вложений нету, то эксперт может это оценить. Например, он может подумать, то, что им вот этот проект, как бы, они ничего от себя ничего не вносят, но при этом полностью вот запрашивают на этот проект средства, да. Тут обязательно нужно все расписывать по мелким расходам, то есть не вбить название вашего мероприятия, да, например, вот какой-то концерт проводите, и там написать здесь в расходе проведение концерта, да, и там, например, 50 тысяч. Так неправильно, нужно все расписывать, что включается вот в это мероприятие. Конкретно по статьям расходов, детализировать, да, каждое мероприятие. По издательским, полиграфическим и сопутствующим расходам. Тут нужно обязательно очень хорошо также обосновать, да, почему именно, например, вот наша брошюра, книга или что мы хотим, там, программка нужна именно в печатном виде, да, и доказать неэффективность, например, электронного варианта, да, ваших изданий
и обосновать именно вот печатный вариант, да. И стоит обязательно также детализировать, сколько тираж планируется, сколько страниц, формат, и даже можно указывать тип бумаги, потому что от типа бумаги, формата зависит и стоимость, например, издания, да. И последняя статья – это прочие прямые расходы. Сюда необходимо включать требуемые для реализации проекта расходы, которые не предусмотрены в других статьях бюджета проекта. Такое может быть, да. И при этом указание за счет гранта таких позиций, как непредвиденные расходы или аналогичные, да, не допускается. Например, можно сюда заложить какие-то, например, вот крем-мыло антибактериальные, да, влажные салфетки, средства индивидуальной защиты, например, да. То есть напрямую они не относятся к реализации, например, мероприятий, да, расходы на проведение мероприятий. Это не ключевой расход, но при этом, если у вас нет средств индивидуальной защиты, вы не можете тоже, да, также провести мероприятие. Так, ну, как-то в этом ключе, да. И можете посмотреть вот слайд про типичные ошибки, да. Но в основном это в бюджет заложены расходы, не связанные с календарным планом. То есть, когда вы делаете бюджет, вы знаете, да, например, вот этот расход относится к этому мероприятию. Вы сами знаете, но при этом, если не прописываете в расходе в бюджете, да, к какому мероприятию, например, вот этот расход относится, то эксперт это, например, не сможет понять. Вы поэтому старайтесь прописывать в комментарии, да, в рамках какого мероприятия вот это приобретается. В бюджете нет расходов на мероприятия проекта, указанные в календарном плане. Вот. Если у вас в календарном плане, например, есть мероприятие, и для реализации вот этого мероприятия вам не нужны средства гранта, да, они не требуются. И обычно вот это мероприятие в бюджет также никто не включает, да, то это расценивается так, что вот это мероприятие в бюджет не заложено, и его уже как будто уже и нет, да. В дальнейшем, например, то есть его невозможно будет, например, и реализовать. Если даже вы полностью мероприятие организуете за свой счет, обязательно нужно его включать в бюджет. В бюджете не отражены средства софинансирования. Ну вот. Члены команды и функционал каждого не отражены в статье расходов оплаты труда. То есть там, где в разделе у вас команда проекта, они все должны быть отражены в статье расходов оплаты труда. Даже если вы не запрашиваете средства гранта на оплату труда, ставьте софинансирование. И при этом даже когда ставите софинансирование, обязательно нужно также детализировать, да, откуда вы, например, насчитали 20 тысяч рублей в месяц и поставили софинансирование. То есть сколько часов этот сотрудник будет тратить на реализацию, например, вот этого проекта, какой у него функционал и так далее. Все нужно обязательно это также прописывать. Указан вклад партнеров, но нет писем поддержки партнеров с описанием вида и объема поддержки. То есть если вы включаете в бюджет, например, вклад партнера, да, ну, так, софинансирование, например, ну, аренда помещения, вам должны предоставить, например, партнеры бесплатно. Желательно, чтобы вот этот партнер, да, от этого партнера было письмо поддержки, то, что он вам вот этот, например, зал предоставляет бесплатно, и могут также указать вот стоимость зала, да. Например, зал стоит 50 тысяч, аренда на один день, да,
и вы в софинансировании ставите 50 тысяч, например. У организации нет опыта работы с запрашиваемой суммой. Там, где вот организация-заявитель, есть такие пункты, где прописывается опыт организации, да, реализованные проекты, сколько стоил проект и вообще вот доход организации за прошлый год. Это тоже имеет большое значение. Если вы, например, до этого у вас вообще нулевая история, и вы вдруг запрашиваете там, например, 1-2 миллиона, эксперт тоже вот это смотрит и может сказать, что вот у них не было опыта, да, работы вообще реализации проектов и с грантовыми средствами, да, и вдруг запрашивает такую большую сумму. Нет подробного обоснования в комментариях. Оно это понятно. Нужно все очень хорошо прописать, обосновать. И также количественные результаты не соразмерно запрашиваемой сумме. Это получается, имеется в виду, например, общая запрашиваемая сумма, да, гранта вы делите на количество благополучателей. Фонд президентских грантов, например, советует, да, ну, для обычных социальных проектов, там, где нет, например, ну, работы с особой категорией людей, да, какой-то сложной, или вообще смысл проекта не такой специализированный, советует на одного человека, на одного благополучателя затрачивать, залаживать там 500 рублей на человека. То есть вы берете, например, свою запрашиваемую сумму и делите на количество благополучателей. Сколько вы планируете, например, охватить этим проектом человек, да, и смотрите. Если у вас там 2-3 тысячи на одного человека, то это, ну, большая сумма. А если, например, вот, ну, 500, меньше 500, то это, особенно в фонде президентских грантов, это, ну, приемлемая, да, сумма. Ну и наши контакты, наш администратор Леонид в чате тоже отправит наши контакты. И теперь можем приступать к вопросам. Так. Смотрим чат. В прошлом году мы забыли включить расход за проезд по приобретению товаров до центра района и из деревни и обратно. Как надо было заложить эти расходы? Ну, это расходы именно на доставку, да, получается? Я так поняла. Угу. Ну, вот этот расход можно включить как в саму стоимость товара, да, или приобретаемого оборудования можно с учетом доставки, или можно его отдельно включить. И там обязательно, ну, прописать доставка откуда до куда, да. И тут обычно бывают сложности при отчетности. То есть, когда вы делаете, да, составляете, нужно отчет. То есть, например, в какой район вы отправляете, ну, могут отправлять это делать, например, с таксистами, да, местными, например, и они вам квитанцию, вот этот отчет они не могут дать, да, и подумать лучше, например, вот это включить как софинансирование можно. Так. Командировочные проездные предоставляются только штатным работникам. ГПХ не оплачивается. Правильно ли поняли? Да, правильно поняли, но можно включить, например, проезд работников по гражданско-правовым договорам именно на расходы на проведение мероприятий. То есть если у вас планируется выездное мероприятие, да, с участием, например, вот одного штатного работника
и отправляете, например, одного работника по гражданско-правовому договору. Вы можете включить именно проезд, да, и проживание вот этого работника, расходы на проведение мероприятий. Также, если вы приглашаете, например, эксперта города, региона, да, вы можете оплату труда, да, экспертных услуг, например, включить в расходы на проведение мероприятий, и его проезд тоже можете включить на расходы проведения мероприятий. Для отправки проекта ЭЦП нужен. ЭЦП не нужен. На портале вы загружаете форму заявки. После заполнения раздела, да, уже окончательного, выгружаете, он автоматически выгружается. Вы его себе печатаете, ставите фамилию, инициал, фамилию, имя, отчество, подпись и печать организации. Потом его сканируете и в формате PDF загружаете в заявку. И потом уже подаете. Это и в фонде президентских грантов, и гранты главы также. Какую дату ставить в начале проекта? Так. Дата реализации проекта. Вы сами устанавливаете дату реализации проекта, да, дата начала проекта. И тут, получается, на портале у вас, там, где вот дата начала и дата окончания проекта, нажимаете на календарик, и там у вас будет не ранее 1 июня 2022 года и не позже 1 июня 2023 года. То есть ровно 12 месяцев у вас, да. Вы можете дату, реализацию проекта сделать меньше, да, например, там полгода на 8 месяцев, в зависимости от вашего проекта, но максимальный срок – это 12 месяцев, длительность проекта. Сколько процентов может занимать оплата труда? Таких прям вот ограничений нету, да, но стоит также учитывать, что, например, если вы запрашиваете там 1 000 000 рублей, и 1 000 000 рублей только на оплату труда, то так не пойдет. Уже нужно смотреть. Такого не должно быть, по крайней мере, да. Если планируем выезд на курсы, но курсы и названия по ходу могут поменяться или неизвестно название. Да, тут можно назвать статью расхода, чтобы вам было удобно, да, например. Курсы повышения квалификации для сотрудников или для команды проекта, например. Не обязательно там писать, в какую организацию вы командируете, да, своих работников. Именно название курса тоже можно не прописывать, но общая тематика должна быть понятна. И в описании вот статьи расхода также следует прописать. Если вы запрашиваете, например, авиабилеты, да, Якутск, Москва, Якутск, то вот это тоже надо прописывать. Здание строить нельзя, не разрешается капитальное строительство. Да? Зарплату учитываем для всех членов группы или не обязательно? Зарплату учитывайте для всех членов группы обязательно, да, там, где у вас команда проекта прописана. Но можете не запрашивать на всех зарплату. То есть тут вы сами смотрите. Если даже вы не запрашиваете заработную плату на средства гранта, то софинансирование следует поставить. Чтобы уменьшить сумму проекта, занижаем зарплату специалистов. Это есть неправильно. Это не неправильно, да, то есть вы можете как угодно корректировать суммы заработную плату специалистам и вообще по всем расходам можете как угодно корректировать. Если в рамках своего функционала выполняет работу штатный работник, то надо прописывать в проекте, если не включается в грант. Вот. То есть это у вас будет как софинансирование, да. Например,
Ну, у вас есть работник, который будет в рамках проекта работать как, ну, основной работник организации, например, в которой он трудоустроен, да, имейте в виду. Его нужно обязательно прописать как софинансирование, да, то есть это у него будут дополнительные часы работы по основной работе, да, и функционал обязательно надо прописывать. Как в грантах главы отчитывается за софинансирование в статье «Договор по ГПХ с руководителем проекта». В проекте сумма договора на софинансирование полная, но ведь оплата не будет произведена фактически. Вы отчитываетесь только за средства гранта. Да? И, например, в фонде президентских грантов, если вы поставили полное, например, софинансирование и не запрашиваете средства, то они оценивают, например, от того, насколько полно реализован проект, да, и насколько полно вот этот заявленный функционал этого сотрудника выполнен в рамках проекта. А насчет грантов главы нужно на всякий случай спросить у уполномоченного органа, но вы за средства софинансирования не отчитываетесь. Ну, то есть документально первичные документы не предоставляете. Я думаю, тоже самое главное вот реализация проекта, да. И если вы, например, там заложили психолога, и он как софинансирование идет, в рамках проекта он должен провести, например, 20 консультаций, то 20 консультаций он должен обязательно провести, как софинансирование, например. Насколько я понял, за софинансирование мы не отчитываемся, да. Если партнеры оказывают только консультационную и информационную помощь и бесплатно, то все равно прописываем бюджет. Можете, да, можете софинансирование поставить, да, если, например, у вас какой-нибудь партнер обещает вам в рамках вот этого проекта провести, например, некоторые мероприятия, оказать какие-то услуги, которые он оказывает, ну, у них есть свой прайс, да, например, они могут сказать, вот 5 занятий мы проводим бесплатно, 5 занятий вы должны нам оплатить, например, да, и вот вы вот эти 5 занятий как софинансирование можете включить и также на часть каких-то услуг запросить. Так, софинансирование зарплаты, коммунальные услуги, как отчитаться. Ну вот я до этого говорила, что факт того, что вы, например, вам, например, выделили какой-то кабинет, да, на безвозмездной основе, и факт того, что вы, например, в рамках проекта работаете в этом кабинете, это и есть то, что вы софинансирование поставили, это и есть отчет. Бухгалтер должен быть внесен в команду, если он только делает отчет. Нет, бухгалтера можно не включать в команду, можно включать его как услуги, да, и там, где статья информационные, вот эти консультационные услуги можно, например, включить, если он как ИП или ООО, а если как физлицо, то можно включить его в договора гражданско-правового характера, например, да. Крайний срок по проекту от грантодателя – это 1 июня 2023, а по плану проекта конец 01/08. Но тут, к сожалению, да, у вас срок проекта гранта оператором ограничен. Это последний срок 1 июня 2023, да. Но проект у вас может длиться до августа, например. То есть, но все равно календарный план и дата начала и конец реализации проекта должны быть в рамках поставленных сроков гранта оператора. Но у вас проект может продолжаться. Да? Капитальный ремонт нельзя включать.
Можно включить косметический ремонт, например, там покраска стен, потолок и так далее, да. А вот капитальный ремонт нельзя. Каркасное здание сэндвич-панелей можно ли построить? Ну, он же, получается, будет привязан к земельному участку, его нельзя будет потом перенести, да, то есть это же не переносной, не сезонный, то, думаю, это уже как капитальное строительство. И туда, например, если вы подводите отопление, электроснабжение, это уже капитальное строительство. Портал ограничивает страховые взносы процентов, по этой причине заработная плата ограничивается. Тут уточните, пожалуйста, страховые взносы как ограничивает? Процентная. В команде проекта писать член или ту функцию, которую он выполняет. В команде проекта нужно писать функционал, который он выполняет в рамках вашего проекта. То есть, например, у вас есть организация, и в этой организации он там директор, да, или там специалист. В рамках проекта вот этот специалист, например, является руководителем проекта, то так и пишите, что он является руководителем проекта. Или, например, у вас есть там учитель, да, и он в рамках проекта выступает там, ну, например, куратором. Так и писать надо, нужно именно роль в проекте. Грант Ильдархан ограничивает, не президентский. Так, вот этот вопрос я уточню и ответим. Там, по-моему, было ограничение Вы хотите сколько процентов поставить страховые взносы от суммы, от фонда оплаты труда? Так, юридические лица могут участвовать или только НКО? Так, ну некоммерческие организации – это тоже юридические лица, да? Ага, юридические лица, вы какие лица имеете в виду? Если это коммерческие организации, то они не могут участвовать. Если это муниципальные, казенные, государственные учреждения, бюджетные, да, например, они тоже не имеют права участвовать. Проект можете заложить издательство книги, можете заложить, но нужно очень хорошо обосновать. И если у вас проект, например, основная идея, да, это вот, ну, издание книги, то можно, наверное, включить. Нужно хорошо обосновать. Все расходы предусмотреть невозможно. Наверное, нужно в следующие годы организаторам включить конкретный перечень. Но тут получается, да, нужно детализировать обязательно, но при этом, например, вот канцелярские те же товары, да, можно их одной статьей расхода писать, да, и, например, не писать ручка отдельно, блокнот отдельно, там ластик отдельно. Можно так не делать. Можно их включить, например, канцелярские товары, и потом уже в комментарии вот через запятую можно прописать, не указывая точное количество, например, да? Можно ли в рамках проекта включить создание и ведение сайта? Можете включить, но также нужно очень хорошо обосновать. Софинансирование сколько процентов должно быть от общей суммы? Ну, я вам советую не менее 25%, да. И если откроете там методические рекомендации и критерии оценки заявок, там также есть вот этот критерий, размер софинансирования. На одного штатного и волонтеров ГПХ примерно да. Далее на 7 месяцев берет далее. Варламова Альбина. Можете, у нас контакты же тут есть, да? Можете потом на нас выйти и проконсультироваться уже по этому вопросу. Это какие-то вот технические нюансы, да?
Спонсорские деньги, средства можете указать как софинансирование, да. Можете включить как софинансирование. Финансовые и нефинансовые также. Так, больше в чате вопросов нету. Может, кто-то хочет еще задать вопросы, если есть, если остались. Ага. Также напоминаю, что у нас получается гранты главы, сбор заявок. Портал будет принимать заявки до 2 марта и по времени до 23:30. Да? Так, есть ли ограничения финансового обеспечения в предусмотренных статьях? Можно ли сумму изготовления грамот, сертификатов, благодарственных писем рассчитать в виде софинансирования? Да, конечно, можно это включить как софинансирование. Например, если у вас есть свой принтер, да, цветной принтер, и бумагу, например, сами покупаете и печатаете сертификаты. Это можно включить как софинансирование. Если включаете как софинансирование, можете, например, взять среднюю стоимость распечатки вот этого, например, формата, да, А4 или половинка А4, за сколько вот платные полиграфические конторы распечатывают, и включить как софинансирование. Но сильно завышать, занижать все расходы не обязательно. Точнее, не то, что не обязательно, нельзя. Между статьями такого нету ограничения, но тут, вот как я до этого говорила, полностью все на оплату труда или полностью на закуп оборудования, да, такого не должно быть. Если вы бюджет правильно составили, у вас должны быть расходы на все мероприятия включены. Так, вопросов больше нету, да? Ага, если нету вопросов, то мы с вами прощаемся. Если будут какие-то частные вопросы, выходите на по нашему рабочему номеру на консультацию. Ага. Вроде бы все. Понятия минимальной зарплаты нету, но рекомендуется брать среднюю заработную плату в регионе, или в городе, или в населенном пункте, да? Ну, или минимальный размер оплаты труда можно брать. МРОТ. Или уже среднюю заработную плату, например, в зависимости от специалиста. Так, если в одной из статей останутся средства, то можем ли перенести на другую статью? Но это уже в рамках реализации проекта. Вы можете вносить изменения в бюджет проекта с согласования уполномоченного органа. Да? Это уже потом. У них там есть специальные формы, нужно письма писать, обосновывать, почему тут у вас перерасход, почему тут экономия вышла. Да, одноразово можете ставить услуги и оплачивать, например, 1 месяц можете. Можете ставить. Запись эфира у нас будет тоже также сохранена. Пожалуйста, посмотрите также предыдущие наши эфиры, да. По остальным разделам заявки там очень хорошо все мои коллеги рассказали. Да, если товар выше или меньше указанного в момент приобретения. Ну вот, поэтому я советую поставить среднюю стоимость, да, и когда, например, вы выиграете, и потом вам перечислят грантовые средства, и будете уже покупать, у вас может быть то, что
тут, например, подешевле стало, тут подороже стало, да? Такое может быть. И там уже на месте вы будете решать с уполномоченным органом. Или, например, за свой счет доплачивать, или вам разрешат перенести что-то на что-то. Но это уже в частном порядке, когда вы уже будете реализовывать проект. Все, до свидания всем. Да, больше вопросов нету. Ага. Наши контакты вот отправили. Если что, записывайтесь на консультацию. До свидания всем.